Здравствуйте. Здорово. О чем общаешься? Ну, пока не удалось ни с кем пообщаться, только вот до этого попался тоже украинец, с ним чуть-чуть поболтали. А на какую да тему он... хочешь поболтать? Для чего ищешь собеседника? Мне просто скучно. Понял. Поддерживаешь нападение Российской Федерации на Украину? Честно, я не знаю, кто на кого напал. А сколько тебе лет? 20. Ты что, серьезно? Так ты же уже взрослый мальчик. Че ты не да, разберешься? я уже... А что ты не разберешься не сядешь? Да, но мне это надо разбираться. Я себе живу тихо, спокойно. Так мне ты же в воюющей стране нет. живешь. Ну то есть, даже если тебе это не интересно, оно же на тебя повлияет. Завтра тебя или призовут, или ракета на голову упадет. А ты не интересуешься? Может, ты ну, не прав, может, ты вот... из за фестов, ты же не, не знаешь, не разобрался. Может, ты фестов поддерживаешь? Я никого толком не поддерживаю, я чисто живу ради себя. Другим ничем не интересуюсь, кроме того, чтобы как-то обеспечить свое будущее. Ну, так ты живешь в стране, которая воюет. То есть знать, куда двигается твоя страна, это знать, куда ты будешь завтра двигаться. Ну, это тоже верно, но я никаких новостей не смотрю, Почему? ничего Почему? не слушаю. Так это ж бред, это кто-то за тебя тогда решает. Тебя легко дезинформировать, тебе завтра скажут, что в Украине фуристы, ты поверишь. Нужно же интересоваться, нужно же мониторить. Да я просто знаю то, что большинство угодно на всяких новостях. Правду вот то, что не показывают. Не показывают то, что на самом деле там творится. Хотя я уже знаю, что там за бред всякий. А кто тебе должен правду показывать? Правду никто не покажет. Вот смотри, давай смоделируем. Как ты считаешь, другие люди, они скажем хуже лучше тебя вот даже вот не скажу отличаются вот как ты считаешь ты хуже других или лучше других как ты считаешь ну так сказать если подумать то я ничем не отличаюсь от других вот смотри вот твой подход к жизни вот хочу ни о чем там сильно не задумываться жить своей жизнью а, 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 а кто ж тогда новости тебе будет писать? У всех же ж такой подход, а мне оно нахера. То есть, ты ждешь, чтобы тебе кто-то правду написал, при том, что сам ничего не делаешь. Так а тот, кто должен писать правду, он же на жизнь, как и ты, смотрит. Скорее бы выходные, скорее бы работа, э, звонок с работы и пойти домой, скорее бы отдохнуть. Так, а, э, вот так оно и строится: что всем наплевать, и никто ничего не делает. То есть ну, ты ждешь, есть. что тебе напишут правду, а там такие же, как ты, сидят, которые говорят, а нафига, но мне надо, мне и так платят. Хм, ну да. А как ты думаешь, вот такая система, она к чему-то хорошему придет, прикатится? Mm. Нет. Ну вот то я так думаю. Пока не сделают шаг первый, ну ничего не Вово, будет. Во-во. а кто его должен сделать первый шаг, если все, как ты, ну, не хотят, не, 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 не то что что-то делать, даже не хотят вникать? Кто же будет делать первый шаг? Для этого им нужен какой-то толчок, либо мотивация. Для кого? Ты, ты же в числе этих людей, которым нужен толчок. Ты же тоже ничего не делаешь. Да, но, так по правде сказать, еще не было человека, который бы смог меня потолкнуть на что-то. Я тебе больше скажу, и вот он так и не появится. Я знаю. А почему ты думаешь, что есть какой-то... Вот опять же, ты сам себя подтолкнуть не хочешь, но ждешь от жизни, что появится другой человек, который и себя, и тебя куда-то подтолкнет. То есть ты либо других считаешь лучше себя, либо ты наоборот других считаешь хуже себя. Что либо ты не можешь, другие смогут, либо то, что ты этого дол... не должен делать, за тебя кто-то другой должен. Но ну, тогда так, каждый сидит на месте, и вот каждый сидит и говорит, ничего делать не буду. Но кто-то толчок сделает. Есть одна загвоздка. Я езжу на людях. Я ими пользуюсь. Ты ездишь да. на людях? Э -э такое возможно. А как ты думаешь, на тебе ездят? Да. Э -э но ты с этим ничего делать не хочешь. Разбираться, кто и как на тебе ездит. Ну, ну, я, получаю с этого какую-то выгоду, поэтому и ничего не предпринимаю. То есть это ж подобие такой деструктивной дедовщины. На, на тебе ездит Путин, там, ну, точнее, Путин ездит на министрах, министры там на каких-то начальниках, на тебе начальник ездит, а ты, в свою очередь, да, на да. подчиненном или там на жене, на сыне, на друге ездишь. Так это же не здоровая история, она же деструктивная. Обычно прорыв происходит тогда, когда что-то, опять же, более слабое побеждает более сильного, превосходит над собой и над противником. А если все туда вот как бы то да. Здравствуйте. А о чем общаетесь? О политике. О, давайте я тоже. Вот. Хотя мы с вами не политики, не министры. Еще политика это грязное дело и так далее. Но давайте поговорим о политике. Какой страны? Какой страны? Ну, вижу флажок Россия, подумал, что вы гражданин России. Конечно. Вот. Я гражданин Украины, представитель украинской, ну элемент украинской нации. Как минимум, каждый день пытаюсь сделать все, чтобы заслужить это звание. То можем пообсудить российское нападение на Украину? Вы его заслуживаете онлайн? Это звание. И онлайн, и офлайн. И в цифровом, и в аналоговом плане. Я промолчу. Че, на нападение мишени. хотите поговорить? Да-да-да. А что Дю, вам непонятно в этом? Ваше ваше ну, мнение, можно? ваше мнение. Вы поддерживаете или да. осуждаете? Ой, войну. Не, не войну, а нападение России на Украину. Вот я же так видите, о, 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 о. видите подлепил. как, видите как э, вот пропаганда российская действует. Против войны за войну. Не, не, не. Против за нацистов или против нацистов за нацистов. Вот это, а что значит за войну против войны? Это как говорят, я видел, за жизнь, нацистов, я против смерти, но ну, это же бред. Вы видели хоть одного за свою жизнь? Я нет. Мне не попадались. Даже ну, скинхеда не видел. Скинхед не факт, что нацист, может это но ну, не он. Если вы про нацистов Второй мировой, то по телевизору видел. Нет, Вживую, наверное, не видел, скорее так, всего. Современные выглядят как можно определить этого человека? О, идет, допустим. А да, если ну, он не следующий. хочет, чтобы его определили? Если он хочет совершать практику, которая соответствует данной идеологии, но не хочет ее манифестировать, чтобы его И за это, это прихватили? Это плохая черта, они пиарятся очень сильно, если вы заметили. Вот они не могут без пиара, поэтому, я думаю, их видно издалека. Как вот православный марш православных... Там в сергием посаде целый фильм есть. Почему полиция сопровождает данный марш? И люди идут, зибуют, поднимают руку. Говорят, что фашизм спасет Россию, а полиция все это сопровождает, толерует. По... Не, не полиция, милиция. Тогда милиция была. Почему так, подскажите? Что-то какой-то был щелчок, схожий на натыскание кнопки. Яка, вероятно, отвечает за функцию Дали. О, здравствуйте. Здравствуйте. Здорово. Я из места Киев, Украина. Вы откуда? Здорово говорю. Здоров, здоров. Я, Я из Липецк. Липецк. Поддерживаете ли осуждаете нападение России на Украину? Я не поддерживаю, не осуждаю. Я как бы, блин, противосторонний человек. Я бы не хотел бы этого вообще конфликта, понял? А как вы, что вы делаете для того, чтобы этот конфликт прекратился? Да мне нахер не надо ничего делать. Я все равно ничего не решаю, понимаешь? Я кто такой? Я планктон, блядь. Я вообще нахер, не могу ничего решить, понимаешь? А есть в России кто может? Ну, это только, блядь, может президент решить, наверное, скорее всего. Так а президенту конфликт я нравится. Я не смогу этого. Нет, так ему конфликт нравится, он будет ну, больше блядь, и больше его не нравится, Я не знаю. Так а кто же останавливает? Я, как бы противосторонник, блядь, когда, блядь, мои блядь, друзья гибнут, блядь. понимаешь? Тогда вопрос, вы хотите, чтобы конфликт остановился? Погибают. Я ничем не смогу здесь помочь. То есть у вас гибнут э, товарищи, вы не хотите, чтобы этот конфликт продолжался, но вы не предпринимаете никаких действий. Да войск. я ничего не смогу сделать, понимаешь, я кто такой? Почему? Можно обвешаться, вообще, можно обвешаться ваткой и пойти в какую-то военную часть российскую зайти. Ты бил блядь, что ли? Блядь? Ты меня куда блядь, собираешься? Блядь? А тебе что жалко планктона? Тебе, тебе жалко планктона? Да ну. Я, блядь, никогда не пойду, блядь, своих пацанов, блядь, что-то, блядь, делать. Блядь. Монтажеры Ты вообще любишь, даже подумай а об вот да. этой мысли своей, блядь. Ты какой-то, блядь, про пропагандист, пропагандизм, Смотри, ну вот ты обычный. Смотри, ты обычный планктон. Вот нахера Я ты нужен? Я пацан нормальный, понимаешь, по жизни, блядь. Нет, то, что понимаешь? ты пацан по жизни. А ты впутала, блядь. Который хочешь впутать, блядь, Пацанов нормальную, блядь, какую то И Подожди, ты же знаешь, что пацан просто так не может голословно сказать, что кто-то хутало. Тогда ты не ровный пацан. Ты х... вот, вот. Ну ро ровный пацан безосновательно так не может говорить. Понимаешь, а ты смотри, нахера планктон? <сíck> <сíck> ну а ты планктон? Ты прага... блядь, а ты противосторонний. Ты помнишь, что ты противосторонний? А что, а что означает слово противосторонний? Или противосторонний, Я не знаю, какой ты там. Противосторонний не это какой. Про что ты говоришь, дебил? Ладно, не. ну с планктоном занадто долго. Пока. Здравствуйте. Здравствуйте. Я с места Киев, Украина, а вы откуда? Я с места Росыш, Россия. Поддерживаете или осуждаете нападение Российской Федерации на Украину? А с какой стороны нападение? Надеюсь, не со стороны Израиля а на газу. Там просто вообще капец, что происходит. Смотрите, Я новости. Если, да? если вы ждете Но... от меня реакции, Дайте, то... то... Вы читали, сколько сегодня детей погибло в газе от ударов Израиля? Вообще беззащитных. Вообще ужас. Как вы к этому относитесь? То... Там в ООН, обсудили судили эту тему смотрите вы можете Это в Украине. все подзабывают смотрите вы можете сказать я на ваш вопрос отвечать не желаю и я буду отвечать на ваш вопрос почему вы я даже я понимаю что вы скорее всего россиянин, и поэтому я даже вас пропущу вперед то есть можете не отвечать на мой вопрос поставить мне только я не понимаю как ответ про вопрос про израиль отвечает на мой вопрос про ваше субъективное отношение к нападению российской федерации я понял, вопрос сняли. Вы слишком э, труслив для того, чтобы обозначить свою пози позицию относительно этого. Вам Давайте пообщаемся про Газу, про Израиль. Я тоже за то, чтобы за свободу э, Палестины от ХАМАСа. Как вам такое? Свободу Палестины да, от, да, от ХАМАСа. Свободу Палестины от ХАМАСа. А мы про Украину не говорим. Только ты открыл свою горлянку про Украину, я выключил тебе звук. Ни единого слова про Украину я не слышу. Знаешь почему? Потому что ты смог общаться про Украину и включил Израиль. А когда мы обсуждаем Израиль, ты решил кричать про Украину. А мы не говорим про Украину. Помнишь, что мне говорил один типочек на фоне желтых Штор. А в ООН уже давно забыли про Украину. Чё ты про Украину месишь? Ты ж про Израиль хотел, так давай про Израиль. А что ты вспомнил про Украину, когда мы про нее забыли, ты вспомнил? Смотри, какой он. Смотри, какой он. Ты звук выключил? А что ты мне тыкаешь? А, ты я, я, тебя тыкаю? А куда я тебя тыкнул? Покажи, синяк. Где я тебя тыкнул? Где синяк? Покажи. Я подписчики, наверное. Я тебя так морально тыкнул, что тебя даже больно физически стало или что? Не подготовлены. Ты не звук выключаешь, у тебя аргументов нет. У меня нет аргументов. Ты мне звук выключил? Э, сейчас нет. Сейчас нет. Вот я, сейчас я тебе тоже звук включу. У тебя даже аргумент. А как ты тогда услышал, что сейчас нет, если у меня был выключен звук? Фух, какой ты клуб вообще. Просто прикол. То есть, во-первых, ты будешь каждый раз вот это включать, выключать. Во-вторых, ты сидишь, меня слышишь, а мне отвечаешь и говоришь... Что, ты мне звук включил? Да, и я тебе включу. А как ты услышал, что я его включил? Ох ты, клоун. Назови свой канал. Я на него сейчас подпишусь. А не Ну хотя бы я на него зайду. А не назову. По потому что все, все твои... Оп. Потому что меня натякало. Не не Здравствуйте. Здорово. Я из Киев, Украина. Москва. Поддерживаете или осуждаете нападение России на Украину? А когда нападал на нее? Так когда-то же, наверное, нападало, если сейчас войска России на территории Украины. Нет, Украина напала на Россию. А, вот так вот? Да. Э -э ну вот тут мой, ваш вопрос будет более валидный, так как я не знаю, где украинские военные на российской земле. В Курской области были. Э -э только не были, а есть. Есть, ну, есть да еще есть есть, есть. Ну, да, но есть. это это в земле только не на земле а в земле курской ну в земле и на земле потому, потому что часть еще территории находится под контролем Серьезно? украины как, но... какая, какая часть небольшая мальбусенькая да? там где россиянщики маленькие и уже не то та... их защищать не нужно а то в москве нижм а русю об... а, а что там в сумской а области вот... как это а а вот... вот... получилось? А вот... получилось что зашли курску я а потеряю часть сумской области во-первых, ничего мы не потеряли, это немножко дезинфа. Ты опоренный, что ли, там, не пойму? Вот. А второе, это Ты что, курил? вторая армия мира напала что, курил? на обезоруженную Украину этой же О, второй армии мира. Да, да, Будапештский меморандум, да. Да, да, обезоруженные, да. бедненькие вообще, бедненькие. Вот. Я, никто вам оружие не поставлял, да, получается? Никто я, кстати, не договорил, никто, да. Вот. Хотел сказать, что Курская операция это то же самое, как Берлинская операция 16 апреля 1945 года, в котором брал э, бравучесть, не, приймав, э, не принимал участия, а субъектно, по-украински, бравучесть. Мей, Дид, Чумак. Вот. А где твои деды? Где твои Мужик, деды воевали? На, как, на каком фронте воевали твои деды? Мужик, а ты что курил? Смотри, если тебя интересует тема про курение, ну ты ж сразу говори: вот я говорю про курение. Я, про, я не курю, поэтому мне не особо Эй, ну, ты интересно. Ты? Я курю нюху, там что-то нет, не пойму. Смотри, если я под чем-то, значит тебе победить в этом диалоге будет легче. Я в этом диалоге буду выглядеть плохо, если я под чем-то. А если я не под чем-то, а ты сто, сотый раз это повторяешь, то, по-моему, ты уже плохо выглядишь, но твое дело. Ты только что сравнил, получается, курскую операцию. С чем ты сравнил ее? С берлинской операцией. берлинской? Да. А, получается, итоги берлинской операции какие были? Э -э, победа в данной э -э, фазе Второй мировой войны. Угу. А курская операция, что там было у вас? Че, победа, да? Потеря, огромная потеря репутации, нарушение э, Конституции России 87 статья, нарушение федерального закона об обороне 61, нарушение ядерной доктрины 3 демонстрация того, что Россия, кроме как выпендряться, ничего делать не может. Рассказывала, что на нее хочет напасть Украина, но когда Украина реально напала, побоялась применить не то, что э, ядерное оружие, а побоялась просто ввести, ввести санкцию, прописанную в Конституции, 8 статье 87 и Федеральный закон 61. Давай, давай, слушай. А на каких фронтах твои деды воевали? Подожди, давай мы разберем свою пи***ю. Как давай. Где там получается нарушение ядерного там этого? Ядерная доктрина э, предполагает защиту вашей, вашего суверенитета, то есть вашей, в том числе, территориальной целостности, защите ядерным оружием. В каких случаях Российской Федерации это, оружие ядерное? При, при нападении на территорию России. Серьезно? Да. Когда угрожает опасность суверенитету. А нападение и захват территории России, это есть угроза суверенитету на всей территории России. Почему такой В чем? Что именно? Прочитай, давай мне доктрину ядерной России. Давай. Прочитай тебе? Прочитай Прочитайте, пожалуйста, можешь сказать. Но сразу тебе скажу, это не поможет, потому что я не помню, когда я к тебе нанимался, поэтому возьмешь и прочитаешь. уши. Значит, Ты можешь какой Не, я показываю, кто ты есть. Все, мне ничего тебе вливать не нужно. На тебя сейчас смотрит много людей. Моя задача показать, что ты из себя представляешь. Животное. Давай, показывай мне. А, ты думаешь, если давай, давай, оно типа как-то влияет? Нет. Вот я говорю, что ты ходи мы пилоу. Угу. Докажи, обратное. Кто ты есть, чтобы твое слово для меня значило что-либо? Хотя ты аргументировать можешь, да. Сам открыть и показать, что я что-то там набрал. Приуныл, да, все. Не, да я надоело. Ты ж просто за, сейчас будешь повторять, давай, давай, показывай. Давай договоримся. Я тебе ничего показывать не буду. Если ты хочешь, ты откроешь и я послушаю. Так что, на каких фронтах твои деды воевали? На каких фронтах воевали твои деды? Не скакивай. Ты мне тут навалил кучу всяких дохера этих очень интересных историй. Как пахнет, как пахнет? Я тебя навалил кучу. Как пахнет? Я сейчас тебя не слышу. Как пахнет? Нах... иди. И все. Довожу до твоего ведома: что когда ты меня послал и продолжаешь со мной находиться, ты, наверное, идешь со мной. Смотри, как это нужно. Пошел нахер. Оп, Дара. известно. Здорово. Откуда будешь? Киев, Украина, а ты. Киев, я с России. Как относишься к нападению России на Украину? О, ой, да, нормально отношусь. Почему у тебя Интересно. такое отношение к купцам украинцев? Почему? Ну, ну что вы, ты так себя объединяешь, Подожди, в чем я себя объединяю? Обедняешь, говорю свою страну. Что означает обедняешь? Ну типа ты чё, бля, думаешь, нахуй русские бля, не умирают? Так умирают еще и в огромных количествах, причем в непропорционально больших количествах. Потому что очень, ну, очень, так, очень хорошо. А надо... То, что типа, бля, русские там что там, типа хохлов и вообще типа, ну, блядь, украинцев там, допустим. Ага. А, и как бы... А деньги, ну, пошат, да. деньги пошат, расскажи, деньги пошат. В смысле, где? Ну, где это происходит? В лесу где-то, типа, 20 на 20 толпа вышла или что? Где это происходит? На ваших же землях. На наших же землях. Ты даже вот так сходу сразу дал абсолютно правильный ответ. Вопрос. Что ваши военные делают на наших землях? В смысле что? Хорошо, проще. Если на... Это э э ваша страна. Ваши украинцы блин, хотели зайти, получили, вышли. Куда, Ёбан, куда, хотели, куда хотели зайти? А куда они там? В Беларусь залетели или куда? какой-то город кто куда из залетел? городов. Какой-то из городов начали хуярить мирных жителей. Б**. В Беларуси. Не знал, да, наверное, или знал да, эту тему? Ну, скорее всего, Беларусь, да. Смотри, вопрос вот как ты считаешь, твое абсолютное непонимание ситуации защитит тебя от мести украинцев? Ну ты скажешь, я полный, д... я, я думал, что Украина что на, несё, на Беларусь попала. Ты беседой нахуй, и тупой нахуй. Что, бицепсом меряемся? Красиво закончим ну, стрим. Чё. А? Покажи, что-то. Просто несет. Я вот я говорю, я же что ты думаешь, что Украина на Беларусь нападала. То есть это, это все равно, что сказать, что во Второй мировой войне воевала Занзимба... Занзибар и Новая Зеландия. Вот настолько же это тупорыло звучит. То есть ты вообще не в теме, вообще при вообще. Вот. Что, вообще ты, ты понимаешь, как я У. живу, мне, мне, допустим, там на улице... А как ты живешь? Что, ты хорошо живешь или что? А что, ты хорошо что, живешь скидка. или что? То есть то, что ты живешь, тебе, да так может, ты живешь, как собака. Что значит, что ты живешь? А ты хорошо живешь? А, а как Давай меряемся бицепсом. Давай малолетки, я старый, меряемся бицепсом идем дальше. Слышишь? Слышу. Не меримся, да? А, по э, вопрос один. Почему у вас в Украине, блядь, после 11 за пивом уже не выйдешь? Потому что Украина на Беларусь нападала. Да, ты что несешь? Да я ну, смотри, ты уже наговорил, показывай бицепс. Стоял бы рядом, ты бы словил бы леща и сидел бы юшку. Вот так фу -фу, сербал бы нижней губой, вытекающую кровячку с твоего носа. Ну, показывай бицепс. Кто, кто кого. Давай, давай, все. Люди это любят. Давай. Чего любят? Ну, любят, как россияне тупо позорятся. Угрожают, молотят, а потом садятся на жопу. Показывай бицепс. Ну, что показывает? Бицепс, к примеру, смотри куда смотреть на на, на разговаривающую пустоту или что засунь лицо и говорить единоборствами там вот лет восемь но ну, у него такое телосажение, в общем ну ни о чем блять. и ты который ходил в качалочку лет восемь ну ты знаешь его нового роста роста, ну, но телосажение другого здорового угу. он тебя уработает в три по пять на я тебе отвечаю я как человек который занимался единоборствами могу тебе сказать что человек который из себя хоть что-то представляет он никогда в жизни не будет никому угрожать. Тем более через э, экран, когда ты не можешь спросить за эти слова. Поэтому, когда мне кто-то что-то молотит через экран, так я понимаю, что это пустота. Правильно, мы не сможем померить, кто кого победит, но если ты угрожаешь, так показывай хоть что-то, правильно? Все? ты делать, не... ты у меня то же самое, ты мне скажешь, пойти. Да. Я вот же тебе не угрожал, я же не говорил, что ты там молодой, старый, что я там тебе что-то сделаю. Такого же не было. По не твоим было. понятиям. Бля, тут шагать, мне что делать Показываю, не... показывай, показывай ну и ты все, покажи. секунды я, покажу, что ты я, я могу первый показать если ты покажешь потом давай, ты покажешь потом или убежишь? конечно, конечно покажу ну смотри, если ты убежишь, ты ж себя опозоришь меня никак не подставишь давай показывай и потом ты показываешь. показываешь, да? конечно давай, окей давай. и что это, блядь? ну ничего, кстати, видишь, не, не скачалки Функциональная такая, жилистая бицушка, да? Хорошая. Шляпа, да, шляпа. шляпа ну. поняла, я вот же сам засотрелся. Лок... Три... Смотри, как... шляпа. Смотри, какой трицепс. Шляпа. Смотри, трицепс до локтя доходит. То есть у меня, да, удар да. Так, у меня удар такой, что если я тебя ударю, у меня кулак с твоего затылкой выйдет. Я случайно стену поломаю. Если вот так будешь лежать, ну, и я, ну, т... я тебя вот так впечатаю, то я просто оставлю след на стене. Поехали, твой бицепс. Твое не потому что это же. Ну, ты сказал, погнали, твое не ты, ты понимаешь, что твои российские друзья над тобой будут смеяться? Украинцы тебя презирают априори, по умолчанию. То есть, россиянские дети увидят, как тебя, как ты говоришь, седой, седой украинец тупо вот посадил на жопу. Ты даже за базар не отвечаешь. Ответь хотя бы за базар. Скажу да, ты, конечно, ты, конечно слабенький, но хотя бы сказал, что покажешь, и показал. Давай. Ничего делать не показывать. Это что пунки Так ты ж пообещал, ты ж сказал, что покажешь. Ты ж сказал. Я ж тебя еще предупредил, переспросил. Ты ж сказал. Да, ну я могу смотри, пять тысяч четыреста человек, смотри. Тут 40 Фсбшников сидят. Не, тебе не пофиг. Не так говорят все, кто потом не пишет и просит удалить видео с канала. Давай напишу, какой будет канал, чтобы ты сразу знал, куда писать. Да, да, да. Хотя подожди, тебе друзья ж покажут. Зачем? Шортс наберет лямчик. Вот. Как опять же российский балабол. Ну скажи, я не буду показывать, я не буду играть в этот аттракцион. Ты сказал, да, покажи, я покажу. Чего стоит твое слово? Чего сто... Зачем дальше с тобой продолжать говорить, если цена твоего слова нуль? Скажи, зачем? Что еще скажешь? Правильно, что ты даже не говоришь зачем, потому что ты понимаешь, что с балаболом разговаривать нечего. Балаболина, помаши ручкой. Ну помаши, хоть что-то сделай, хоть что-то, но ну, будут смеяться одноклассники. Пока.